Сейчас я начинаю новый процесс, ну такой мини-процессик. Подушечка для колец свадебная. Меня попросили вышить мой братик и его невеста. Масага Кростич. Вышита вручную с помощью видеоредактора. Я искала много разных схем, но, к сожалению, каких-то таких, чтобы мне понравилось, не было. Но так как у них будут наряды, я так поняла, в украинском стиле или что-то, какие-то элементы из этого, то я вот нашла такую картинку. Схему, конечно же, не нашла, потому что это на продажу выставлена подушечка, и схемы я в интернете не нашла. Но, в принципе, ничего страшного, я взяла, перерисовала в тетрадку этот узор, вот таким образом. Ничего сложного нет, естественно. И буду вышивать. Но я уменьшу. Я сделаю просто один квадратик вот здесь вот на уголочке. И здесь тоже вот элемент будет всего лишь вот такой один. Потому что это огромная получается подушка. Цветов у меня не будет тоже. У меня будут, будет надпись вышита. И тоже сделаю ленточки, только либо красные, либо белые, какие найду. Вот, таким образом. Канву взяла, который у меня был кусочек. И здесь, чтобы нормально сшить, просто вот я отметила, где у меня будет заканчиваться орнамент. Я дошила еще кусочек канвы. Вообще не знаю, что из этого получится, но у меня просто нет. У меня есть, конечно, еще кусок белой канвы, но он 14 каунта. То есть, во-первых, огромная будет подушка, а во-вторых, будет светиться канва через такой каунт. Взяла свой рушник свадебный и посмотрела примерно по карте DMC, какой этот цвет красный, и он подходит больше всего вот к 321. -му. Не знаю, у меня один моточек запасного нет, и он не целый далеко. Вообще не представляю, хватит мне этих ниток или нет. Ну, в любом случае, Петровка работает, если что, быстро можно будет съездить, смотаться и купить. Докупить нужный цвет. Черный тоже один, но там его меньше, намного меньше используется. Сейчас я решила повышивать в два прокола, ну, потому что здесь это очень удобно. Но когда я вышивала в два прокола сам орнамент, то есть не обводку вот эту красную, а орнамент. То, конечно, мне было немножечко неудобно. Я постоянно вертела канву и путала, на самом деле путала направление стежка. И мне даже в пару крестиков было такое, что я в другую сторону стежок лушила верхний. Поэтому я таким способом, наверное, сделаю только обводку по всему рисунку красную, вот эту по всему периметру подушечки и попробую все-таки на станок переместить свою работу. А так, в принципе, да, удобно, когда по прямой двигаешься и не вертишь канву особо. Тогда очень удобно вышивать в два прокола и крестики получаются нормальные, в отличие от зашива самого орнамента. Вот здесь я пробовала в два прокола и у меня уже у меня уже получалось не очень ровно это все. В общем, мне не понравилось. Ну и вот я все-таки перебралась на станок, который у меня дорожный. И по совместительству для домашних очень маленьких работок, все-таки работа пошла быстрее таким образом. И намного удобнее, так как канва натянута. У меня просто уже руки были, пальцы поколоты из-за того, что... Ну, на руках шить все-таки пальцы страдают это факт. Поэтому я как бы в своей тарелке оказалась и работа пошла быстрее. Но э, я умудрилась, конечно же, здесь сделать ошибку. Естественно, как же без этого? Поэтому я вам сейчас покажу, как я буду эту ошибку убирать остатки нитки. Хотя нитка DMC, но она все равно махрится. Это очень-очень давно я покупала это, эти нитки, еще в 2000 там, не знаю, в пятом или 2006 году. Кусочек скотча исправляет данную ситуацию практически с третьего, с, с четвертого или пятого раза. Но ну, это без разницы. Главное, что проблема таемая. Проблема все-таки уйдет в итоге. Ну вот практически идеально. Там уже неважно, зашьется. Смотрите, что я вам покажу. Подушечку я уже завершила, но ну, именно вышивку, да, осталось придумать ленточки, собрать саму подушечку и сшить ее. Здесь, в углу квадратик, вот этот, который я вышивала на руках. Здесь крестики просто ужасно кривые, по сравнению, даже с близлежащими, которые я уже вышивала на станке. Здесь ровненькие, все нормально. Еще после стирки все распрямится, но по сравнению с этим это вообще... То есть на руках либо нужна практика, чтобы ровные крестики получались, либо просто вообще, Оксана, забудь, ты не будешь вышивать на руках. Оу, oh е, yeah. зачем я это рассказываю? Соединила две части канвы, вышитую и просто чистую. Прострочила на машинке, вывернула, и получилась у меня вот такая заготовка для подушки. Нарезала синтепона. у меня был такой листовой, ну, в смысле, на метраж. Я 5 штучек взяла, чтобы она была не слишком пухлая, но и не, не слишком плоская. Я думаю, так, этого будет достаточно. Ну вот и завершила я свой проект, который длился сутки. Это подушечка для колец в национальном стиле. Я, конечно, абсолютно не мастер какой-то и давно не делала таких вот штучек, вообще подушек прикладной вышивки какой-то. Так что, как есть, так и есть. Белых ленточек не оказалось, но у меня была белая ленточка пришита к чему-то, какой-то коробке я приложила. И вы знаете, мне розовая даже понравилась больше. Как-то смотрится нежно и сглаживает вот этот контрастный орнамент. А белая, оно ну, ее практически незаметно. И она как-то смотрелась даже немного нелепо, что ли. Я даже не знаю, как это, как это объяснить, так как канва все-таки белая. Но мне больше понравилось именно с розовыми ленточками. В принципе, я довольна таким проектом маленьким. Конечно, тут все не очень ровно зашито, но опять-таки я не могу шить на руках, на машинке то, что есть, то я застрочила ровненько, а вот там, где я набивала, там уже, конечно, немного. Ну, я надеюсь, это не будет сильно заметно. По поводу надписи Пашина, ну, это мы так называли, как бы у нас у меня есть брат Антон и у него девушка Лена, мы называли Анта Лена всех их вместе, да, как бы точно так и брат Паша и девушка Ина и мы называли Пашина, поэтому я так и подписала, думаю, это очень Такое индивидуальное получается. Индивидуальная подушечка памятная. Надеюсь, понравится. Всем огромное спасибо за внимание, за ваши лайки и комментарии. И до новых встреч в моих видео.